О, там Москаль заседает. Геннадий Москаль який. это, как як называют, выставка писанок. Их делают дитки, э, как это, короче, дети обычные, школьники с детского садика. Ну и дети, которые инвалиды. В ну, принципе, так они показывают. Ну, как они видят этот мир как-то так оно называется что-ли это все писанки ручной работы из всей области детки их и сами наряжали это, я не знаю это что-то похоже как на елочку только это не новый год Каяк, как оно называется это пасхальное дерево ковка тут я смотрю, что это просто из дерева сделали, такие, а то предыдущая была ковка, тоже ручная работа все. А это дерево сделали типа по цакуру. что когда на, на Закарпатье цветет но новая на всю Украину, Вот такие гарненькие, чудные, чепурненькие. Зара покажу вам, сколько их много вон есть они стоят вон вон по центру типа главное там название что-то такое ну целая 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 площадь вон какой-то чувак идет в пиджике. пиджике. до москаля наверное Там и Геннадий Маскаль где-то сидит Хотелось к нему на кофе зайти Может быть на баночку пива Я так думаю, меня туда не впустят Скажут, чувак, ты кто такой? Валяй отсюда Ну а здесь красиво